История начинается на острове, где группа охотников сталкивается лицом к лицу с несколькими гигантскими муравьями-монстрами. Их предводитель близко общается с одним из них и объясняет, что они должны сдержать монстров любой ценой, и они не могут отступить. Эту группу быстро захлестывают насекомые-переростки, и их предводитель начинает терять сознание. Один из муравьев поедает его внутренности, и жизнь предводителя начинает угасать. Как раз в этот момент человек спасает его от того, чтобы он не стал пищей для муравьев, и потрясает предводителя своей невероятно мощной целительной магией. Предводитель кричит, когда на этого человека тоже собираются напасть, но его быстро спасают, и человек, который спас его, призывает своего товарища по команде продолжить атаку. Этот следующий товарищ по команде – настоящий зверь, когда он объедает монстров. Первая группа понимает, что все это время они были просто второстепенными персонажами, и они поражены, когда становится совершенно ясно, что эти ребята, которые пришли их спасать, являются охотниками С-ранга. Эти ребята расправились с красными муравьями, но появился еще более крупный муравей-альбинос. Нападавшие решили напасть на лидера, оставив раненых целителю. Эти могущественные воины вступают в бой и, используя невероятную командную работу, отрывают твари руки, закрывающие лицо. Могущественный воин С-ранга затем использует одну из этих рук, чтобы полностью уничтожить гигантского муравья без пигмента. У нас нет времени праздновать, так как прибывает армия альбиносов. Оказывается, что гигантский мощный муравей был всего лишь одним из многих, но эти охотники ничего не боятся. Маг активирует свою молнию, и зверь переходит в режим бешенства, заставляя свои гигантские мускулы разрушать его одежду. Их схватку можно увидеть из города, где другой мужчина радуется, что они смогли подоспеть вовремя. Этого парня зовут мистер Чой, и он очень занят, так как в городе, похоже, тоже серьезная проблема с муравьями. Он поджигает их очень сильным пламенем, оставляя только бесцветные. Впрочем, беспокоиться ни о чем, так как у него есть своя команда истребителей, чтобы бороться с ними. Затем мы узнаем, что более 10 лет назад в мире внезапно появились порталы, которые могли соединяться с другим измерением. Все виды монстров появляются из портала, и только у людей с пробужденными особыми способностями был шанс сразиться с ними. Этих людей называют охотниками. Основываясь на их магических способностях, охотники классифицируются по рангу, начиная от S, который является самым высоким, и заканчивая I, который является самым низким. Однако проблема, с которой сталкиваются эти охотники, заключается в том, что как только их силы пробуждаются, их способности больше невозможно развить, как бы они ни старались. Прошло 3 года со дня нашествия муравьев, и мы оказались в городе. Большая группа людей готовится к рейду, и парень по имени Ким приветствует какого-то чувака с кефалью и милыми на вид бараньими бакенбардами. Эти двое парней догоняют друг друга и надеются заработать много денег, если их миссия увенчается успехом. Наконец-то появляется наш главный герой, и мы узнаем, что его зовут Джин Ву. Все узнают его и здороваются. Баранью отбивную зовут Паркс. Его давно не было дома, потому что он смотрел слишком много видео с гандикапами, поэтому он удивляется, почему все приветствуют Джин Ву. И спрашивает, значит ли это, что он действительно сильный. Ким объясняет, что Джин У на самом деле пользуется дурной славой по совершенно противоположной причине. Он присоединился к группе совсем недавно, но уже получил прозвище «самый слабый охотник из всего человечества». По-моему, это довольно ленивое прозвище, но это не преувеличение. Джин Ву даже получил травму в подземелье с рейтингом Е и был госпитализирован. То, что Джин Ву вызвали сюда, является признаком того, что миссия, на которую они собираются отправиться, будет легкой. Ребята изо всех сил стараются, чтобы Джин Ву не услышал их разговор, но Джин Ву слышал все это, и он не может отрицать ни единого слова из того, что они сказали. Как раз в этот момент приходит девушка по имени Джу Хи, и она расстроена, увидев, что Джин Ву снова получил травму. Он был единственным, кто пострадал во время миссии ранга Е, и у группы даже не было целителя, потому что они предполагали, что миссия будет настолько легкой, что никто не пострадает. Больно. Чжу Хэ злится на свою команду, но Джин Ву уже смирился с тем фактом, что он просто слишком слаб. Он уже привык к этому, но сейчас нет времени устраивать вечеринку жалости, так как вот-вот начнется следующая миссия. Человек по имени Сун Ци знакомится с командой и предлагает ему стать капитаном в этой миссии. Он самый высокооплачиваемый охотник среди них, поэтому все они рады, что он стал их лидером. Когда это решено, миссия начинается, и все начинают входить во врата. Ким говорит Джин Ву сесть поближе к группе, чтобы он не получил травму, и Чжу Хи входит во врата вместе со всеми остальными. Прежде чем Джин Ву войдет, он бросает взгляд на свое жалкое подобие оружия. Это маленький клинок, обладающий небольшой магической силой. Наш мальчик потратил все свои деньги на бесполезные вещи и почти не получает дохода, так что это все, что он может себе позволить. Джин Ву полон решимости добиться большего в этот раз и входит в ворота. В другом месте президент Ассоциации охотников по имени Го только что закончил встречу с правительством, где ему сказали, что им нужно избегать так называемого прорыва в подземелье. Однако эти же люди
люди потребовали, чтобы они предоставили товары, приобретенные в подземелье. Члены ассоциации зарабатывают на жизнь перепродажей товаров, приобретенных в подземелье, так что у него не возникло проблем с запросом. Кристаллы, полученные в результате победы над магическими зверями, известны как магические самоцветы, и они продаются в обмен на деньги. Вернувшись к Джин Ву, мы видим, что ему каким-то образом удалось раздобыть магический самоцвет. Конечно, он очень рад, что наконец-то заполучил его, но ему нужно быстро защититься от гоблина. Эта тварь безжалостна, и клинок Джин Ву разлетается на куски, когда он нападает на нее. Гоблин наносит удар нашему мальчику, а Джун просто стоит и кричит. К счастью, тот здоровяк, которого мы видели ранее, пробегает мимо бесполезной девочки и спасает нашего раненого главного героя. Паркс отправляется на поиски следующего зверя, оставляя Джухи лечить Джин Ву. Пока она лечит его, Джин Ву может только наблюдать, как остальные члены команды выполняют всю работу. Затем мы узнаем, что магические камни, полученные от магических зверей высокого ранга, могут быть превращены в более мощное оружие для победы над более сильными магическими зверями. Монокристаллы из подземелья также могут быть оружием, но их эффект далеко не так хорош, как у магических камней. Правительство хочет использовать эти предметы в качестве нового вида энергии. Это безопаснее и эффективнее, чем все остальные виды энергии, и даже приводит к меньшему загрязнению окружающей среды. Это идеальная экологически чистая энергия, и правительство отчаянно ищет способы получения электроэнергии из драгоценных камней и кристаллов. Эти предметы могут быть добыты только в подземелье, что делает охотников чрезвычайно ценными. Вернувшись в подземелье, команда празднует победу над боссом подземелья. Джин Ву должно быть действительно самый слабый из когда-либо существовавших, так как он получил массу повреждений, а Джухи все еще лечит его. Она задается вопросом, почему он решил стать охотником в первую очередь, ведь он постоянно получает травмы, и однажды он наверняка встретит свой конец. Джин Ву извиняется, но его слова ничего не значат, и она просто беспокоится о нем. Каждый получает свою добычу в битве, но монокристаллов было немного, и скорее всего они не принесут много денег. Джин Ву задается вопросом, действительно ли все закончилось, и в итоге немного разочаровывается, что получил только маленький драгоценный камень ранга Е. В него начинают закрадываться сомнения, и он решает, что этого недостаточно, чтобы рисковать своей жизнью из-за этого. Как раз в этот момент один из парней находит глубокую пещеру, и они задаются вопросом, не попали ли они в какое-то двойное подземелье. Это действительно имеет смысл, поскольку они победили босса, но подземелье не закрывается. Все приходят в восторг, но Санг Чи объясняет, что в таких ситуациях они должны сообщить о своей находке ассоциации охотников и следовать их инструкциям. Однако ребята жалуются и указывают на то, что это означало бы, что они упустили бы шанс найти ценные вещи в неисследованной местности. Они также отмечают, что это всего лишь подземелье с рейтингом D, так что оно не должно быть таким опасным. Затем Ким подбадривает капитана, указывая на то, что жена кефальщика беременна их вторым ребенком, поэтому им нужно больше денег, чем то, что они уже нашли. Сонг Чи обеспокоен неизвестными опасностями, таящимися в неисследованной области, поэтому они проводят голосование. Голосование заканчивается тем, что последним проголосовал Джин У. После этого все просто ждут, пока Джин Ву размышляет о том, насколько опасно для него подземелье с рейтингом D. Однако его отец пропал, и он единственный в семье, кто может зарабатывать деньги. Его сестре нужно поступить в колледж, чтобы не стать такой же дурой, как он, а у его матери серьезные больничные счета. Джинму очень нужны деньги, поэтому он голосует за то, чтобы они поступили. Там в городе какому-то чуваку сказали положить руку на черный кристалл. Какая-то исследовательница что-то делает на своем маленьком компьютере и вызывает следующего человека. Оказывается, этих людей тестируют, чтобы узнать, насколько они сильны и какое звание получат. Это место также является лучшим местом для набора новых охотников, и один из них сообщает мистеру Чою, что они подписали контракт с охотником ранга В и двумя охотниками ранга С, которые присоединятся к ним. Мистер Чхвё рад это слышать и говорит, что хотел бы, чтобы все, у кого есть талант, были приняты на работу, независимо от возраста или пола. Он надеется привлечь всех лучших охотников, но он уверен, что у них уже есть один из сильнейших, некто по имени Чахи. В другом месте какие-то воры украли кошелек и готовятся задавить девушку, оказавшуюся у них на пути. Эта девушка бесстрашно забирает кошелек у этих парней, но при этом даже не подает виду, как будто это самый обычный день. Эту девушку зовут Чахи, и все восхищаются знаменитым охотником С-ранга. Она практически знаменитость, но не может справиться со всем вниманием. Ее поклонники восхищены ею, и она делает это самым невероятным образом. Вернувшись в подземелье, Санчи объясняет, что портал закрывается через час после победы над боссом, а они уже 40 минут бродят по пещере. Джин Ву извиняется перед Чжухи за то, что заставил ее пойти с ним из-за его голоса, но она больше расстроена тем, как он больше не беспокоится о своей собственной жизни. Если бы его ударили ножом хотя бы чуть выше, то его бы уже не было в живых. Вдобавок ко всему, она едва смогла вылечить его руки и ноги. Она просто продолжает ругать его, и он понимает, что только благодаря целительнице ранга В Джухи он смог выжить. Джин Ву очень извиняется, поэтому она объясняет, что он действительно может извиниться, угостив ее в следующий раз.
Джин Ву шокирован ее настойчивостью, но их небольшая дискуссия прерывается, когда команда находит комнату босса. Редко можно встретить комнаты с такими огромными дверями, как эта, так что что-то кажется неправильным. Ким отказывается возвращаться с пустыми руками, поэтому он полон решимости войти, и остальные присоединяются к нему. Вернувшись в город, группа охотников проходит своего рода инструктаж, просматривая видео с Го. Он объясняет, что портал существует уже более 10 лет, и в подземелье до сих пор много неразгаданных тайн. Профессия охотника опасная, поэтому даже самые опытные не должны терять бдительность во время рейдового задания. Они не должны быть высокомерными, и есть один главный ключ к выживанию. Этот ключ заключается в том, чтобы быть очень осторожным. Вернувшись в подземелье, мы видим, что эта группа идиотов полностью забыла эти слова и входит в таинственную, опасную и совершенно неизведанную комнату. Эти ребята ведут себя очень непринужденно, как будто они на какой-то экскурсии, поскольку они впервые видят подземелье такого типа. Статуям кажется по меньшей мере 100 лет, а у некоторых в руках странные музыкальные инструменты. Джин Ву пристально смотрит на самую большую из них, и Чжухи становится не по себе от того, как пугающе тихо там. Все задаются вопросом, где же босс, а Сон Ци смотрит на то, что выглядит как магический круг на земле. Его внимание привлекает табличка с какими-то древними письменами, на которой написано несколько заповедей. Все дело в поклонении какому-то богу, но Санг Чи больше интересует что-то другое. Она уверена, что только что видела, как двигались глаза гигантской статуи, и она смотрела прямо на них. Джайн Ву думает, что она просто сходит с ума, но все в шоке, когда дверь внезапно закрывается. Одна женщина задается вопросом, не попали ли они в ловушку, но какой-то парень, похожий на учителя физкультуры, отталкивает ее с дороги. Он знал, что идти туда было ошибкой, и ругает их всех за то, что они недооценили подземелье. Он пытается уйти, так как сокровища его больше не волнуют, но одна из статуй мгновенно отрезает ему половину тела. Все в ужасе и задаются вопросом, не со статуей ли они должны сражаться. Джин Ву потрясен больше всех. Парень, которого только что уничтожили в одном из вторых боев, был охотником ранга Ди. Он определенно был сильнее такого же охотника ранга И, как и он сам, так что он знает, что у него нет шансов против статуи. Ничто из происходящего не имеет для него никакого смысла, поскольку предполагается, что это подземелье ранга Ди. Пока все паникуют, Джин Ву приходит к ужасающему осознанию. Если эта статуя могла двигаться, то это может быть верно и для других статуй. Джин Ву смотрит на гигантскую статую и потрясен, когда она смотрит прямо на него. Если вспомнить некоторые моменты из истории Джин Ву, то можно увидеть, что он прошел через множество жизненных и смертельных ситуаций. Во время своей первой миссии он был отделен от своей команды и подвергся нападению. В другой миссии он чуть не умер от голода, попав в ловушку в лабиринте. Он также был ранен магическим зверем ранга Е и был госпитализирован на несколько недель. Даже подземелье самого низкого ранга для него – это вопрос жизни и смерти. Обычно охотники приобретают драгоценные камни, а затем используют вырученные за них деньги для покупки более мощного оружия. Это оружие затем используется для победы над более сильными зверями и получения более высокой награды. К Джин Ву это совсем не относится, так как у него нет ничего, кроме маленького дешевого ножа. Если он когда-нибудь повредится в драке, ему придется драться голыми руками. Его одежда изношена, и на ней есть дыры. Он постоянно подвергается насмешкам со стороны окружающих и выполняет опасную работу, на которой даже зарабатывает немного. Единственный способ выжить для него – это искать лазейки, и он делает это, внимательно наблюдая за всем, что его окружает. Возвращаясь к настоящему, Джин Ву мгновенно чувствует опасность, исходящую от гигантской статуи, но его предупреждение остальным поступает недостаточно быстро. Великан выпускает мощный луч из своих глаз, вызывая массовые разрушения. Команда в ужасе и не может поверить в происходящее. Чжу Хи дрожит от страха, а Джин Ву недоумевает, как все могло так закончиться. Они оказались в ловушке, из которой нет выхода, и он потрясен, осознав, что его убьют. Сон Чи приказывает всем оставаться на своих местах, так как статуя наверняка нападет снова, если они пошевелятся. Чжу Хи слишком напугана, чтобы двигаться, а Сон Ци не подчиняется собственным приказам, чтобы сказать Джин У, что он хорошо поработал. Если бы он не заметил, что происходит, они бы все погибли. Сун Ци действительно крутой парень, так как Джин Ву потрясен, увидев, что у него теперь не хватает одной руки. Джин Ву должен остановить кровотечение, так как их целительница Джухэй находится в положении эмбриона, потому что она не может справиться с давлением. На самом деле она целительница второго ранга, но из-за своей трусости она может участвовать только в легких рейдах. Сун Ци сам принимал участие во многих рейдах ранга В, так что он может сказать, что эта статуя относится к рангу А или может быть даже к рангу С. На табличке были написаны слова о восхвалении бога, иначе были бы последствия, поэтому Джин Ву решил, что этот бог, о котором там говорилось, должен быть стань статуей. Затем мы узнали, что 10 лет назад повсюду появились врата, которые привели к ряду сверхъестественных явлений. Примером этого могут служить люди, у которых пробуждаются особые способности, известные как охотники. Перед ними стоит задача победить монстров в подземельях, а сила охотника, однажды проявленная, никогда не
не меняется. В школе сестра Джин У рассказывает какой-то девочке о том, что ее брату постоянно причиняют боль. Эта девочка не может поверить, что Джин Ву охотник, и замечает, что она была бы лучшим охотником, чем он. Вернувшись в подземелье, Сон Чи хочет придумать план, как выбраться оттуда, но какой-то чувак становится очень нетерпеливым. Он только что подписал контракт на вступление в одну известную гильдию, так что он не может позволить себе умереть там. Этот парень уверен, что с его безумной скоростью он сможет сбежать. У этого парня действительно потрясающая скорость, когда он бросается бежать, но статуя полностью разрушает его, оставляя после себя только его действительно быстрые ноги. Это совершенно ясно показывает, что эта статуя могла бы уничтожить их в одно мгновение, если бы захотела, и для нее это тоже было бы легко. Возникает вопрос, почему бы ей просто не сделать это. Джин Ву понимает, что это должно быть как-то связано с первой заповедью, которая гласит о почитании Бога. Джин Ву встает, когда ему в голову приходит идея, и на его лице появляется по-настоящему решительное выражение. Санг Ци обеспокоен, но поражен, увидев, что, судя по выражению глаз Джин Ву, он не отчаялся пережить это испытание. Джин Ву смотрит статуе прямо в глаза, но в самый последний момент ему удается остановить ее атаку. Он кое-что понял и просит всех склонить головы. Джин Ву полагает, что почитание Бога означает, что пока они будут держать голову низко, он не нападет. Все остальные слишком тупы, чтобы придумать другой план, поэтому они все склоняются перед статуей. Они все напуганы, потому что почти ничего не видят и задаются вопросом, действительно ли этого будет достаточно. Но все сходят с ума, когда статуя делает страшное лицо. Бараньи бакенбарды, нарубленные вопреки всем рекомендациям, вызывают у него восторг, потому что статуя больше не нападает. Все следуют его примеру, но Джин Ву чувствует, что это еще не все. Именно в этот момент статуя неожиданно встает. Предполагаемый лидер команды поворачивается к Джин Ву, надеясь, что у него есть какой-то план. К сожалению, у Джин Ву его нет, но он уверен, что они не могут нарушить заповеди, установленные на скрижали. Второй заповедью было восхвалять Бога, поэтому один храбрый длинноволосый мужчина выходит вперед, чтобы попробовать что-то сделать. Он начинает молиться этой штуке, и все думают, что это работает, когда монстр замедляет ход. Джин Ву, однако, знает лучше и показывает, что слова парня не относятся к этому богу. Статуя тут же топчет этого бедного парня, и все сходят с ума. Начинается настоящий хаос, когда какая-то второстепенная героиня оказывается раздавленной, и все решают, что было бы лучше разойтись. Паркс думает о том, что он не может оставить свою семью без отца, но он выбирает неподходящее место, чтобы оставаться неподвижным, когда другая статуя разрезает и его тоже. Пока Джин Ву бежит с Чжухи, он отчаянно пытается понять смысл восхваления бога. Этот монстр практически дьявол, так что он не может придумать, за что его похвалить. Но что он точно знает, так это то, что он не может оставить Чжухи в покое. Пока все вокруг гибнут, Джин Ву лихорадочно ищет подсказки. Когда он осматривает все, что находится в руках статуй, ему приходит в голову идея, и он говорит всем подойти к статуям, которые держат инструменты. Все так и поступают, и становится ясно, что эти статуи не нападают, а играют на своих инструментах. Тот, к которому подходит Джин Ву, не играет свою музыку, так что становится ясно, что это не сработает с двумя людьми. После того, как Джин Ву покидает Чжухи, статуя начинает играть музыку, и Джин Ву бросается искать свою собственную статую. Гигантская статуя чуть не раздавила его, но экран показывает, что Джин Ву приземлился не перед той статуей. Эта статуя обрушивает свой щит прямо на него, заставляя Чжухея закричать Джин Ву. Джин Ву все еще жив, но в очень плохом состоянии. Он полон решимости не сдаваться, но великан готовится покончить с его жизнью раз и навсегда. Джин Ву отказывается умирать, когда великан опускает ногу, но статуя начинает петь, и мы видим, что Джин Ву добрался до статуи как раз вовремя. Он понимает, что именно это и означает восхвалять Бога, и гигантская статуя занимает свое место. Джин уговорит Чжухэй, что с ним все в порядке, но она ошеломлена, увидев, что ему оторвало ногу. Он пытается сказать Чжухэй, что с ним все будет в порядке, но она отказывается слушать. Она полна решимости вылечить его, но ее тело начинает отказывать. Все потрясены, увидев, насколько ужасающим оказался рейд. Один парень даже сказал Сон Чи, что потеря руки была кармой за то, что он повел их по этому пути в качестве лидера. Другие считают, что это слишком жестоко, но Сан Си берет на себя всю ответственность. Цзинь У намного умнее всех этих людей, потому что он знает, что нет времени на ссоры, так как остается еще одна заповедь. Как раз в этот момент великан воздвигает алтарь в центре комнаты. Джин Ву хорошо знаком с ними по легендам, где они используются для принесения сокровищ и жертв богам. Третья заповедь заключалась в том, чтобы доказать свою веру Богу. Ким предполагает, что жертвой должна быть чья-то жизнь, и он не мог придумать лучшего кандидата, чем их лидер. Им всем пришлось стать свидетелями гибели своей команды, и Сон Чи несет за это ответственность. Сон Чи решает пойти к алтарю, но Джин Ву указывает, что это не только его вина.
цена, так как они проголосовали за то, чтобы спуститься туда. Когда дерево Сун приближается к алтарю, появляется огонь, и он спрашивает Джин Ву, нужно ли ему еще что-то сделать. Джин Ву не только самый умный из всей компании, но и самый храбрый, поскольку он просит остальных помочь ему добраться до алтаря, чтобы он мог осмотреть его. Джин Ву не думает, что с ними может случиться что-то плохое, поэтому они забирают его и обнаруживают, что пламя разгорается все сильнее. Сон Чи продолжает спрашивать Джин Ву об ответах, но он пока ничего не придумал. Сон Чи объясняет, что ворота открыты уже неделю, так что статуи, скорее всего, снова начнут двигаться, прежде чем кто-нибудь придет их спасать. Джин Ву вспоминает, что требуется 7 дней, чтобы ворота открылись полностью, и это называется прорывом в подземелье. Когда это происходит, звери могут перейти на другую сторону. Одна из главных целей рейдов – победить босса подземелья и закрыть ворота до истечения этого времени. Это означает, что если им не удастся победить этого босса сейчас, то этот ужасный гигант сможет войти в их мир. Вернувшись в их мир, Джин отправляется повидаться с матерью Джин Ву. Она болтает с ней об этом, но их мать в очень плохом состоянии. В подземелье Джин Ву приказывает трусам из группы подойти к алтарю, так как он предсказывает, что им понадобится пламя, чтобы зажечь его для каждого человека. Как только они это сделают, появится еще больше пламени, и дверь откроется прямо перед ними. Они боятся, что это может быть ловушка, и другая статуя неожиданно начинает двигаться в их сторону. Все паникуют, но Джин Ву сохраняет спокойствие, чтобы проанализировать ситуацию. Этот абсолютный гений понимает кое-что еще и советует всем держать глаза открытыми, так как статуи не сдвинутся с места, если на них смотреть. Все слушаются его приказов, и это на удивление срабатывает. Все делают все возможное, чтобы не спускать глаз с ужасающих статуй, но одна женщина поддается страху и пытается убежать к двери. Как только она пересекает круг, ее огонь гаснет, но ей все же удается выбежать за дверь. Сун Ци не может понять, что происходит. Дверь явно немного закрылась, но девочке, похоже, удалось выбраться. Он подумал, что им нужно оставаться в кругу, поэтому, конечно, он обратился за ответами к Джин Ву. Джин Ву тоже в замешательстве, но он еще раз все проанализировал. Голубое пламя постепенно угасало. Одна из оранжевых лампочек погасла, когда кто-то сбежал. Первый приказ состоял в том, чтобы почитать, второй – восхвалять, а третий – доказать свою веру. Джин Ву уверен, что дверь должна быть ловушкой. Эта ситуация порождает опасность и страх, а теперь дает ложное чувство надежды. Это заставляет его задуматься, не проверяет ли это их веру в этого бога. Джин Ву падает на землю, когда очередной идиот решает сбежать, и происходит то же самое. Его пламя гаснет, дверь немного закрывается, и он, кажется, убегает. Ким подумывает о том, чтобы уйти, но Джин Ву предупреждает всех, чтобы они не двигались. Если кто-то еще уйдет, у них не хватит глаз, чтобы удержать статуи от перемещения. Он напоминает всем, что пока они не спускают глаз со статуи и не двигаются, они будут в безопасности. Джин Ву демонстрирует больше своих дедуктивных способностей, поскольку он определил, что синее пламя служит таймером, и когда они все исчезнут, они смогут уйти. Ким указывает на то, что существует также вероятность того, что они просто окажутся в ловушке, когда таймер истечет. Он признает, что не ожидал, что Джин Ву, который является их самым слабым участником, сможет добиться такого успеха. Единственная причина, по которой они сейчас живы, это благодаря ему. Однако у Кима есть семья, которая ждет его, и он не хочет умирать. Он просто хочет вернуться домой и не может допустить, чтобы Джин Ву ошибся. Ким извиняется и выбегает за дверь. У него не хватает глаз, чтобы уследить за всеми статуями, и они снова начинают двигаться. Джин Ву по-прежнему отказывается расставаться с жизнью здесь и напоминает себе, что ему и раньше удавалось выпутываться из трудных ситуаций. Ситуация явно стала хуже, чем когда-либо, и Сон Чи шокирующе велит Джин Ву и Чжу Хи уйти. Он предсказывает, что дверь будет оставаться открытой до тех пор, пока хоть один человек останется у алтаря. Им двоим предстоит прожить долгую жизнь, поэтому он настаивает на том, что именно они должны уйти. Сон Чи хочет, чтобы Чжу Хи присмотрела за Джин Ву, но у нее подкашиваются ноги. Хуже уже быть не может, и Сон Чи понимает, что Чжу Хи, должно быть, перенапряглась, пока лечила Джин Ву. Ситуация приняла совсем иной оборот, поэтому Джин упросит их оставить его в покое. Чжу Хи нужен кто-то, кто вынес бы ее оттуда, а Санг Чи – единственная, у кого работают две ноги. Чжу Хи считает, что она должна остаться одна, но Джин Ву напоминает ей, что он обещает сводить ее куда-нибудь пообедать. Он отдает ей свой драгоценный камень, чтобы она могла купить на него еду, и обещает получить сдачу, когда он выйдет из подземелья. Чжу Хэ отказывается оставить его здесь, но Сон Чи извиняется и выключает свет, потому что у них действительно нет времени. Он также извиняется перед Джин Ву и оставляет его, чтобы отвезти Чжу Хэя в безопасное место. Джин Ву может по крайней мере утешаться тем, что он будет единственным, кому придется умереть. И его единственное сожаление заключается в том, что он не оформил более выгодный полис страхования жизни. Джин Ву хватается за меч, так как он полон решимости уничтожить хотя бы одну из этих статуй, и говорит им, чтобы они принесли ее сюда. Статуи начинают яростно нападать на него, и Джин Ву начинает метаться из стороны в сторону. Пока он
он борется за выживание, Джин Ву думает о том, что он всегда был самым слабым. Над ним насмехались из-за этого снова и снова, но он всегда старался изо всех сил. Эти статуи безжалостны. Они отрезают ему одну руку, и Джин Ву кричит в агонии. Джин Ву в ярости, что все должно закончиться именно так, ведь он так старался стать сильнее. Статуи причиняют ему еще больше боли и продолжают избивать его. Джин Ву продолжает думать о том, что несмотря на то, что ему не удалось стать сильнее, он все равно отдал все свои силы, чтобы достичь этого. Джин Ву пытается закричать в гневе еще раз, но не может даже этого сделать, так как получает удар ножом в грудь. Джин Ву едва жив, но ярость переполняет его, когда он думает о первых нескольких людях, которые убежали от алтаря. Они сказали, что просто больше не могли этого выносить, но Джин Ву указывает, что все они чувствовали то же самое, и все, что они делали, было оправданием их собственного эгоизма. Предполагаемая благодарность, которую они испытывали, была поверхностной, и всегда больше всего выигрывают самые эгоистичные люди. Ярость наполняет его еще больше, когда он думает о том, что у него тоже есть семья, и он хотел вернуться домой живым, как и они. Он кричит от боли, когда эти статуи мучают его еще больше, и Джин Ву начинает задаваться вопросом, действительно ли это хорошо, что он тот самый человек. Только один из них должен умереть. Когда изодранное тело Джин Ву лежит на алтаре, он удивляется, как он мог так подумать, и называет себя лицемером. Джин Ву пытается дышать и думает о том, как он не хочет умирать. На него обрушивается последняя атака, и Джин Ву хочет, чтобы у него был еще один шанс. Последнее синее пламя гаснет, но появляется таинственное уведомление о том, что секретный квест под названием «Мужество недели» завершен. Квалификация игрока получена, и он просит принять его. Сердце игрока остановится через долю секунды, если он не будет принят, и нажата кнопка с надписью «Да». Именно в этот момент Джин Ву просыпается в больнице и с удивлением обнаруживает, что его рука все еще на месте. Он вспоминает, как его расчленили, и обнаруживает, что у него все еще есть нога. Нет никаких следов от удара ножом в грудь, поэтому он начинает задаваться вопросом, не было ли все это просто сном. Как раз в этот момент появляется парень по имени Ву и объясняет, что он менеджер группы наблюдения Ассоциации охотников. Парня с фиолетовыми колючими волосами зовут Конг, но они не объясняют, почему они здесь. Они рассказывают, что Джин Ву был без сознания 3 дня подряд. Кроме того, Чжу Хи и Сон Ци живы. Однако Сон Ци потерял руку, так что, возможно, ему придется уйти с работы охотником. Чжу Хи получила серьезную травму, поэтому она проходит курс психиатрической помощи. Хотя дела у нее идут не очень хорошо, поэтому Ву сомневается, что она продолжит свою карьеру охотника. Только 6 человек выжили в двойном подземелье, которое они обнаружили в тот день. Хотя работа охотника всегда очень опасна, редко можно увидеть такое трагическое событие, как то, что произошло в тот день. И еще одна вещь очень странная. Когда другая гильдия прибыла на место происшествия после того, как ее предупредили выжившие, все, что они нашли, был Джин Ву. Не было никаких следов храма или статуй, которые описывали выжившие. Вся эта ситуация просто невероятна. Если бы все истории не совпадали идеально, подозрение пало бы на выживших. Но на самом деле это не так, и у Ву есть своя теория. Он поворачивается к Джин Ву и спрашивает его, было ли у него второе пробуждение. Ву объясняет, что сила охотника определяется сразу после пробуждения, и с этого момента она никогда не меняется. Однако в крайне редких случаях охотник может пережить второе пробуждение. Это редкое событие позволяет ему превысить свои предыдущие пределы до ранга A или даже S. Джин Ву очень взволнован, услышав это, и Ву рассказывает, что принес с собой манометр, чтобы проверить силу Джин Ву. Ву думает о том, что если бы они действительно столкнулись с магическим зверем первого уровня, как сказали выжившие, то охотник низкого уровня никак не смог бы выжить. Там не осталось ни единого следа монстров, так что это должно означать, что здесь присутствовал сильный охотник. Ву считает, что наиболее вероятным объяснением является то, что Джин Ву пережил второе пробуждение. Джин Ву очень хочет услышать результаты своего теста на ману, но результаты не очень хорошие. Ву объясняет, что они допустили ошибку, и они уходят. Джин Ву смог набрать только 10 баллов, а даже те, кто занимает первое место, обычно получают не менее 70 баллов. 10 баллов по сути делают Джин Ву гражданским лицом. К сожалению, подземелье исчезло и не может быть исследовано снова, так что объяснение тому, как Джин Ву удалось выжить, остается открытым. Это тайна. Джин Ву разочарован всем происходящим, но просто удивляется, почему эти ребята не спросили о том, что плавает в воздухе. Он задается вопросом, неужели он единственный, кто может это видеть, и понимает, что это сенсорная панель. Джин Ву вспоминает полученное
ежедневное сообщение о том, что он хочет стать игроком, но его мысли прерывает сестра. Она действительно волновалась за него, поэтому он просто извиняется и спрашивает, может ли она посмотреть на панель. Она ее не видит, поэтому он спрашивает, знает ли она, как обычно открываются сообщения и игры. Джина думает, что он сошел с ума, но Джуна напоминает ей, что раньше она постоянно играла в игры. Она дает ему очевидный ответ. Ему просто нужно проверить свой почтовый ящик. Как раз в этот момент появляется уведомление о том, что Джену получил ежедневное задание, которое заключается в силовой тренировке. После ухода Джины наш мальчик открывает целую кучу этих панелей. Они показывают, что система предназначена для содействия развитию игрока, и несоблюдение требований системы может привести к штрафу. Награды также были вручены, но Джин Ву понятия не имеет, что все это значит. Джин Ву подтверждает свои ежедневные задания и показывает несколько целей, которых нужно достичь, выполняя отжимания, приседания и бег. Однако невыполнение ежедневного задания приведет к штрафу. Джин Ву начинает задумываться, не шутка ли это, так как он находится в больнице и у него нет сил ни на что из этого. Снаружи Ву докладывает председателю, что у Джин Ву, похоже, не было второго пробуждения. У всего инцидента все еще много вопросов без ответов, поэтому он будет отмечен как особый случай и подвергнут дальнейшей оценке. В другом месте мистер Чхвё сообщает Чахе, что она будет участвовать в рейде ранга В в качестве инструктора. Этот рейд послужит тестом и практической тренировкой для новобранцев, и он не мог придумать лучшего инструктора. Чахи сомневается в том, насколько хорошо она сможет преподавать, но мистер Чой говорит ей просто сражаться как обычно, и все будут учиться на ее примере. Он продолжает объяснять, что гильдия охотников – одна из 5 крупнейших гильдий в стране. Проблема в том, что они не являются чем-то особенным по сравнению с другими гильдиями. Охотники не могут повысить свой ранг по отдельности, но их коллективные боевые способности могут быть отточены. В другом месте открываются другие врата, и наблюдатели желают, чтобы охотники уже появились. В больнице Джин Ву крепко спит, когда часы бьют полночь. Приходит уведомление о том, что он не завершил свое задание, и земля начинает трястись. Джин Ву неожиданно оказывается в пустыне, где его пугает гигантская гусеница-монстр. В другом уведомлении сообщается, что он получил штрафное задание, цель которого выжить в течение 4 часов. Вернувшись в больницу, несколько медсестер заметили, что Джин Ву нигде не видно. Это потому, что наш мальчик находится в каком-то другом измерении, спасая свою жизнь. Гигантская гусеница приближается к нему, и он потрясен, увидев, что их больше, чем одна. Как будто этого недостаточно, у Джин Ву впереди еще 2 часа. В больнице медсестры продолжают его искать. Возвращаемся к Джин Ву. У него осталось не так уж много времени, но он на пределе от всей этой беготни. Гусеница вот-вот доберется до него, но время вышло, и Джин Ву снова оказывается в больнице. В уведомлении сообщается, что он успешно выполнил штрафное задание, но Джин Ву просто блеванул и потерял сознание. Он получает еще одну награду, но наш мальчик без сознания. Некоторое время спустя Джин Ву говорит своей сестре, что он поправляется и, возможно, скоро сможет вернуться домой. А пока он надевает свой лучший спортивный костюм и выходит на улицу. В другом месте Джу Хи получает приглашение присоединиться к рейду, так как появились ворота Дина. Другие гильдии недоступны, но Джу Хи никак не может заставить себя согласиться пойти. Однако Джу Хи получает хорошие новости, когда ей говорят, что Джин Ву очнулся от кома. Джу Хи, нервничая, отправляется навестить его, но некоторые медсестры отмечают, что он снова начал бегать, как и каждый день с момента пробуждения. Снаружи Джин Ву думает о том, что прошло 4 дня с тех пор, как он пришел в сознание, и он кое-чему научился. Во-первых, у него не галлюцинации из-за всплывающих окон. Кроме того, когда он выполняет ежедневное задание, он получает 3 вида наград. Одна из них – полное восстановление, которое он использует сейчас, чтобы избавиться от усталости от бега. Следующее – очки способностей. Он может распределить очки на любую способность, которую выберет. Сейчас он немного прибавляет в силе, и разница очень заметна, так как он может буквально сказать, что теперь у него больше силы. Кроме того, у него также есть экраны навыков и инвентаря. Джин Ву на мгновение задумывается о том, какой странной стала его жизнь, и отмечает, насколько она похожа на игру. Джин Ву не осознавал этого, пока возился со всеми своими экранами, но все вокруг просто пялились на него. Последняя награда за выполнение ежедневного задания Джин Ву – случайная коробка с добычей. Сегодняшняя случайная вещь – таинственный ключ. До сих пор он получал только бесполезные вещи, такие как ручки и бинты, так что этот ключ – настоящий сюрприз. В уведомлении сообщается, что ключ предназначен для телепортации в подземелье, и указывается его местоположение. Джин Ву понятия не имеет, что такое подземелье, но основываясь на том, что происходило до сих пор, он предполагает, что это будет событие, которое поможет ему стать сильнее. В этом мире открытие врат – обычное дело,
поэтому в новостях даже есть репортаж о вратах, чтобы отслеживать все недавно открытые врата. Джин Ву пошел навестить свою маму и вспомнил, как он нашел ее без сознания. Было обнаружено, что у нее болезнь внутреннего сна, которая также известна как окончательный отдых. Эта болезнь появилась с появлением врат, и есть теории, что она вызвана постоянным воздействием маны. Лучшее, что современная медицина может сделать для пострадавших, это поддерживать их жизнь. Джин Ву упорно трудился, чтобы сэкономить деньги, и в конце концов получил квалификацию охотника. Он сообщил Джине, что скоро сможет оплатить лечение их матери, но она беспокоилась о том, насколько опасно быть охотником. Джин Ву заверил ее, что с этого момента все будет хорошо, и сказал ей доверить все ему. Однако вскоре стало ясно, что Джин Ву бесполезен в бою, и из-за этого он никогда не получит никакой награды. Но сейчас все изменилось, так как Джин Ву усердно работает над тренировкой своего тела. Он вкладывает все свои способности в силу и демонстрирует свой прогресс, показывая яблоко, чей босс. Джин Ву полон решимости стать сильнее и направляется к месту, указанному в уведомлении о ключе. Джин Ву подготовил все необходимое и решил, что просто сбежит, если ситуация станет опасной, как это было во время рейда. Когда Джин Ву достает свой ключ, из ниоткуда появляется замочная скважина. Джин Ву использует ключ, чтобы отпереть ее, и появляются какие-то таинственные врата. После прохождения через них появляется уведомление о том, что он вошел в подземелье экземпляра. Выход за ним закрыт, но обычные люди этого даже не замечают. Становится ясно, что он находится в каком-то отдельном измерении, а подземелья в виде экземпляров отличаются от обычных. Он предполагает, что это больше похоже на красные врата, но он мало что о них знает, так как никогда в них не бывал. Джин Ву понимает, что он не сможет просто убежать, как планировал, и появляется еще одно уведомление. Оно показывает, что единственный способ выбраться из подземелья – победить босса или использовать камень телепортации. Джин Ву думает о том, что раньше он не мог победить даже зверя ранга Е, но теперь он должен очистить все подземелье в одиночку. Он задается вопросом, действительно ли он может это сделать, но решает, что у него нет выбора. По мере того, как он продвигается вперед, Джин Ву быстро начинает терять уверенность в себе. На это есть веская причина, так как перед ним появляется несколько гоблинов. Джин Ву вспоминает, как его ударили ножом, и эти гоблины нападают на него. Эти маленькие монстры безжалостны и нападают дико, но Джин Ву хорошо умеет уклоняться и блокировать их. Джин Ву в конце концов побежден, но он приходит в ярость и пронзает одного из гоблинов. Джин Ву становится более уверенным в себе после победы над одним, так что в итоге он уничтожает сразу двоих. Джин Ву ясно видит, что он стал сильнее, но неожиданно появляется еще одна пчела. Эта штука мгновенно разбивает его кинжал вдребезги, и Джин Ву чувствует, что этот монстр намного сильнее гоблинов. Когда эта штука смотрит на нашего мальчика сверху вниз, Джин Ву понимает, что его ноги не двигаются. Он задается вопросом, не боится ли он и не находится ли в замешательстве, так как он не думал, что получил травму во время рейда. Ноги Джин Ву продолжают дрожать, и монстр начинает атаку. Джин Ву уклоняется в последний момент, но твари удается поцарапать его. С Джин Ву нет целителя, так что если он получит травму, ему конец. Это чудовище воет, почуяв кровь, и бросается прямо на Джин Ву. Джин Ву с невероятной ловкостью уворачивается, и он поражен тем, как ощущается тело Лайти. Монстр готовится к новой атаке, но Джин Ву больше не позволяет себя запугивать. Он отказывается просто умереть и наносит мощный удар. Джин Ву ошеломлен, когда осознает, насколько сильно это повлияло на его силовые способности. Очевидно, что этот монстр все еще сильнее его, но это не мешает Джин Ву бороться за свою жизнь. Однако его атаки не срабатывают, поэтому он должен избегать его атак, и Джин Ву не знает, что ему теперь делать. Джин Ву понимает, что не может справиться с этим самостоятельно, поэтому он убегает, потому что у него нет ни отряда, ни целителя. В сумке Джин Ву только вода и еда, поэтому он жалеет, что у него нет оружия, обладающего магической силой. Джин Ву приходит в голову блестящая идея, и он открывает свой инвентарь, чтобы достать меч. В самый последний момент Джин Ву использует меч, чтобы разрубить монстра пополам. Джин Ву понятия не имеет, как меч попал туда, но он помнит, как Ким сказал, что заплатил за него $3 миллиона. Это такое оружие, которое он никогда не смог бы себе позволить, но это чрезвычайная ситуация, поэтому он решает найти ему достойное применение. Боль Джин Ву от боя начинает утихать, но появляются еще два таких монстра. У Джин Ву теперь есть оружие, так что он не боится, но он понимает, что его меч застрял. Он отчаянно пытается вытащить его, когда монстры приближаются к нему, и ему удается это сделать только в последний момент. Джин Ву убивает одного из них, но другой показывает ему, почему их называют волками с остальными клыками. Джин Ву пинает эту тварь, говоря, что он только что получил свой меч, и ему нужно найти что-нибудь еще, чтобы поживать. Уничтожив этого монстра, остается только уничтожить другого, но Джин Ву указывает, что эти твари не так уж плохи по сравнению с гигантской статуей. Все, что нужно сделать Джин Ву, это принять правильную позу, и другой
другой волк в страхе убегает. Когда он получает передышку, Ву понимает, что достиг второго уровня, чего никогда не случалось, когда он просто выполнял свои ежедневные задания. Он решил, что это потому, что это был настоящий бой, и понял, что все его характеристики повышаются на единицу, когда он повышает уровень. Это означает, что он получает 5 очков в реальном бою, в то время как ежедневные задания дают ему только 3. Очевидно, что боевые действия более эффективны. Но вот в чем он пока не уверен, так это в том, насколько большое значение имеет 1 очко. Джин Ву уверен, что сила – это самая важная характеристика из всех. Сейчас ему 32 года, и он чувствует себя намного легче. Джин Ву предполагает, что чем выше будут его базовые способности, тем больше очков он наберет. Джин Ву мотивирован как никогда, так как понимает, что у него наконец-то появился способ стать сильнее. Он идет проверить зверя на наличие камней и эссенции, но с удивлением обнаруживает, что вместо них получает предметы. Используя ту же логику, что и в играх, Джин Ву предполагает, что это подземелье и волшебные звери внутри него отличаются от тех, что находятся внутри врат. Затем он потрясен, увидев, что в его системе также есть магазин, но его уровень слишком низок, чтобы что-либо купить. Он все еще может продавать вещи, так что он получает 20 золотых за зуб. Джин Ву не уверен, сколько это на самом деле стоит, но помнит, что он находится в подземелье с рейтингом И, так что это не должно быть много. Затем Джин Ву думает о том, что он должен сделать сейчас. Он не может уйти, пока не победит босса, и он не знает, где найти камень телепортации. Что еще хуже, если он останется здесь слишком долго, у него закончится еда. Он уверен, что не сможет победить босса прямо сейчас, даже если у него всего лишь Е-ранг, и думает, не попробовать ли ему подняться на первый уровень. Именно в этот момент Джин Ву испытывает шок, когда появляется целая стая волков. Джин Ву напоминает себе, что не нужно бояться, так как он уже знает, каково это умирать. На этот раз он бросается прямо на волков и начинает кромсать их на куски. Джин Ву обещает, что так просто не сдастся, но он признает, что волки тоже не сдадутся. Этот парень немного сходит с ума, так как ему будет плохо, если бой закончится слишком быстро. Вместо этого он хочет, чтобы они дрались и делали это интенсивнее. Джин Ву просто хочет стать сильнее и будет следовать всем нелепым правилам системы, если это потребуется. Джин Ву уничтожает всех монстров, и при этом повсюду появляются уведомления. Когда он все закончит, в последнем уведомлении будет указано, что Джин Ву получил титул волка-убийцы. Снаружи некоторые горожане проходят мимо портала и хотят, чтобы город уже что-нибудь предпринял по этому поводу. Внутри подземелья Джин Ву истощен и понимает, что его меч долго не протянет. Как раз в этот момент появляется уведомление, объясняющее преимущество профессии волка-убийцы. Поскольку Джин Ву получает 40% повышение всех характеристик при сражении с монстрами животного типа. Вдобавок ко всему, когда он проверяет свой инвентарь, он обнаруживает, что теперь у него есть куча клыков вместе с плащом, но самое удивительное, что это камень для телепортации. Джин Ву подумывает использовать его, чтобы уйти, но колеблется, так как, возможно, у него больше никогда не будет шанса стать сильнее так легко. У него нет возможности узнать, что произойдет с этим подземельем, когда он уйдет, и оно может даже исчезнуть. Это может быть как событие с ограниченным временем, как в игре, и оно может исчезнуть без следа. Столкнувшись с этим трудным решением, Джин Ву решает просто двигаться вперед. Снаружи ему звонят из ассоциации охотников и сообщают, что у ближайших ворот произошел прорыв в подземелье. Там не хватает целителей, поэтому им нужна ее помощь, и он чувствует себя виноватым, потому что это ворота, с которыми она отказалась помочь ранее. Она думает о том, как усердно работал Джин Ву, и решает помочь на этот раз. Когда Джин Ву отбивается в подземелье, он понимает, что чем выше его уровень, тем легче ему становится побеждать монстров. Кроме того, изменился цвет текста, описывающего их. Белый цвет, по-видимому, означает, что они относительно слабы. Оранжевый означает, что они одинаково сильны с ним, а красный означает, что они действительно сильны. Волки, которые были красными на первом месте, теперь белые, так что это означает, что Джин Ву уже стал намного сильнее. Однако Джин Ву уверен, что внизу по лестнице есть один монстр, с которым он не может сражаться на своем нынешнем уровне. Способность Джин Ву к восприятию теперь выше, так что он может почувствовать, что там внизу находится что-то ужасное. Монстр там внизу настолько силен, что у него мурашки бегут по коже. Меч Джин Ву подходит к концу, но он не думает, что сможет продвинуться дальше в этой области. Его главная цель – стать сильнее, поэтому Джин Ву решает просто спуститься по лестнице. Когда он достигает самого низа, что-то нападает на него с такой скоростью, что он едва успевает среагировать. Меч Джин Ву теперь сломан пополам, и перед ним появляется гигантская змея. Джин Ву в шоке, потому что даже после того, как он повысил уровень, имя этого монстра по-прежнему кажется ему оранжевым. Совершенно очевидно, что змея – босс, и его меч никак не сможет пробить ее бронированную чешую. Он уверен, что сражаться без оружия было бы для него смертным приговором,
поэтому Джин Ву использует свой меч, когда змея нападает. Эта гигантская змея действительно знает, как использовать свой вес в атаках, так что Джин Ву придется найти способ обойти ее защиту. Однако броня у этой твари слишком толстая, так что все, что Джима может сделать, это убежать. Змея использует свой хвост как хлыст, и Джин Ву понимает, что ему конец или что она нанесет ему чистый удар, поэтому он делает все возможное, чтобы заблокировать его. Он получает серьезные повреждения, но это существо неумолимо. Джин Ву швыряет из стороны в сторону, как тряпичную куклу, и в итоге в него даже запускают целый поезд. Джин Ву думал, что стал немного сильнее, но этого явно недостаточно. Поезд чуть не раздавил его, и Джин Ву начинает сомневаться в чем-то. Насколько он должен стать сильнее, чтобы компенсировать свою жизнь, проведенную в роли посмешища? Оглядываясь назад, можно увидеть, как Джин Ву рассказывали о том, что его называли самым слабым охотником во всем человечестве. Санг Чи был тем, кто сказал ему об этом, и он призвал Джин Ву доказать, что они ошибались. Когда змея переполняет его своей огромной силой, отбрасывая в совершенно другую область, Джин Ву кое-что осознает. Ему дали это прозвище, потому что он был слабым, и то же самое относится и к тому, почему над ним насмехались. Джин Ву еще раз оглядывается назад и думает о том, как те, кто обладает подавляющей силой, выходят из любой ситуации с преимуществом. Что касается беспомощных, то они ничего не могут поделать с сильными, кроме как дрожать от страха и безнадежно стоять в стороне. На слабых смотрят свысока. Человек может быть знающим, творческим и внимательным, но когда он сталкивается с силой, ничто из этого его не спасет. Джин Ву решил, что доброта его не спасет, поэтому он должен стать сильным. Используя эту новую решимость, Джин Ву запрыгивает на змею. Свирепый монстр сбрасывает его с себя, но Джин Ву снова клянется стать сильнее, и его тело начинает светиться. Джин Ву снова уклоняется от змеи, чтобы ударить ее мечом, но теперь он настроен более решительно. Джин Ву сравнивает то, что он чувствует сейчас, с ужасом, который он испытал во время рейда, и заявляет, что теперь ему будет легче, чем в тот день. Джин Ву умудряется использовать свой меч, чтобы снова взобраться на змею, но шокирующе отбрасывает его в сторону, чтобы ухватиться за него голыми руками. Джин Ву признает, что с тех пор, как он заработал эту систему прокачки, он сосредоточился именно на увеличении своей силы. Он решает положиться на это сейчас и начинает крушить чешуйчатую броню змеи. Змея делает все возможное, чтобы избавиться от Джин Ву, но уже слишком поздно, так как Джин Ву теперь уверен, что сможет убить змею. Джин Ву требует, чтобы змея умерла, и он использует свою собственную огромную физическую силу, чтобы победить змею. В уведомлении сообщается, что Джин Ву несколько раз повысил свой уровень, и наш мальчик смеется. Он понимает, что действительно стал сильнее, и мы видим последствия его великой битвы. В другом уведомлении объясняется, что он только что победил короля болот и получил красивый кинжал за свои труды. Он сделан из клыков змеи и обладает вдвое большей атакующей силой, чем меч Кима. Вдобавок ко всему, он обладает эффектами паралича и истощения. Он также получает ядовитое зелье, которое заставит его кожу затвердеть, но нанесет непоправимый вред его мышцам. Подземелье снова превращается в железнодорожную станцию, и Джин Ву понимает, что на самом деле он только что в одиночку одолел подземелье. Джин Ву уходит со своим сломанным мечом, но замечает, что вокруг никого нет. Солдат говорит Джин Ву найти убежище, но тот быстро понимает, что Джин Ву охотник. Солдат извиняется и решает взять Джин Ву с собой на битву. Монстры разбросаны повсюду, поэтому Джин Ву решает, что это должно быть был побег из подземелья, и волшебный зверь выбрался из ворот. Солдат рассказывает, что в основном об этом позаботились, но остался один гигантский и могущественный монстр. Джин Ву замечает, что его восприятие и способности значительно улучшились, и он может чувствовать, где находится босс. Мы обнаружили, что этот гигантский голем вызывает хаос, и горожане в ужасе от того, что ситуация может ухудшиться. Охотники изо всех сил пытаются бороться с ним, а лидер группы инструктирует целителей сосредоточиться на поддержании здоровья своего танка. Целители восклицают, что они делают свою работу, а танк задается вопросом, что же делают те, кто наносит урон. Те, кто наносит урон, тоже стараются изо всех сил, но защита голема слишком сильна. Что еще хуже, у них не хватает охотников, которые могут использовать магию. Джин Ву умело проанализировал ситуацию и пришел к выводу, что эта группа охотников – наспех собранная команда. Именно по этой причине они вообще не работают вместе. Джин Ву больше использует свое восприятие, чтобы понять, что все они тоже низкого ранга. У них 8 рангов D и 2 ранга D. Один из этих рангов D – это танк, который является одной из причин, по которой они не смогли уничтожить голема, и эта битва продолжается на какое-то время. Он также анализирует целителей и потрясен, обнаружив, что Джу Хэй находится среди них. Джу, одна из охотниц, попросила его помочь, и она напомнила ей, что она должна быть целительницей ранга В. Джу Хи преодолевает свой страх и использует заклинание, а охотник говорит ей оставаться сосредоточенной. Однако Джу Хи все еще преследует воспоминания о гигантской статуе, поэтому она теряет концентрацию. Джин Ву понимает, что она все еще потрясена, но он
не винит ее, так как сам такой же. Именно в этот момент Джин Ву напоминает себе, что на самом деле все изменилось. Этот голем босс ранга D, и он слабее того, с которым он только что сражался. Охотники впадают в панику, так как быстро проигрывают бой и понимают, что не смогут победить без охотника более высокого ранга. Джин Ву готовит атаку и решает, что охотники могут победить, если просто прорвут защиту голема. Джин Ву планирует помочь им, используя атаку достаточно мощную, чтобы пробить камень. Джин Ву запускает свой сломанный меч с такой силой, что щит голема ломается, и охотники атакуют его. Они едва дотрагиваются до него, чтобы сбить, и не могут поверить, что им это удалось, но танк настроен очень скептически. Он отмечает, что ни одна из их атак раньше не срабатывала, и задается вопросом, что же именно разрушило защиту голема. Он уверен, что это был не кто-то из них, поскольку они не нанесли чудовищу ни малейшего урона. Он заметил, как что-то полетело в него, и нашел меч неподалеку. Он понимает, что должно быть так оно и было, но не может в это поверить. Это был голем уровня босса, которого более 10 охотников не смогли даже поцарапать, так что трудно поверить, что он был уничтожен старым изношенным мечом. Он спрашивает, видел ли кто-нибудь, кто бросил меч, и солдат объясняет, что это был охотник, которого он привел с собой. Этот охотник пропал без вести, и танк смотрит на него в полном недоумении. Этот человек обладал невероятной силой, и он может только гадать, насколько высоким был ранг этого таинственного охотника. Джин Ву покинул этот район, чтобы скрыть свою силу, и он говорит, что не думал, что одна атака сможет нанести столько урона. Наш мальчик, возможно, даже не осознает своей собственной силы, поскольку он считает, что монстр, должно быть, был серьезно ослаблен перед его атакой. Битва наконец закончилась, и Чжу Хэ задается вопросом, был ли Джин Ву тем, кто помог ему. Проходит некоторое время, и мы видим, что все медсестры в больнице сплетничают об охотнике на эранков Джин Ву. Они говорят о том, что у него довольно обычное лицо, но он серьезно изуродован. В комнате Джин Ву мы видим, что наш мальчик усердно работает, выполняя свою ежедневную тренировку. Эти измученные жаждой медсестры не перестают говорить о нем, и все они не могут поверить, что он так быстро преобразился. Одна бедная медсестра стала жертвой реакции Джин Ву, когда зашла к нему после тренировки и не могла оторвать взгляда от его точеного телосложения. Сегодня тот день, когда Джин Ву должен выписаться из больницы, поэтому отчаявшаяся медсестра попросила его номер телефона. Джин Ву еще не приспособился к воздействию своего новообретенного риса и предполагает, что это явно страдающая от жажды медсестра. Просто хочет отправить ему результаты анализов после того, как его выпишут. В новостях мы снова встретились с охотником С-ранга, пострадавшим от нападения гигантских муравьев. Его зовут Бек, и он знакомит всех с жизнью первоклассного охотника. Он один из 7 охотников С-ранга во всей стране, поэтому он объясняет, что ему приходится много тренироваться каждый божий день, когда он не совершает набеги на подземелья. Если он допустит хотя бы малейшую ошибку, его товарищи могут получить травмы, поэтому он всегда должен оставаться начеку. Джина замечает, что Джин Ву теперь совсем похудел и даже стал выше ростом. Джин Ву напоминает своей рассеянной сестре взять в школу зонтик и отправляет ее в освояси. Оставшись один, Джин Ву решает, что он может просто пробежаться позже, и задается вопросом, не связаны ли эти недавно развитые мышцы с его улучшенными характеристиками. Он решает, что если продолжит в том же темпе, то сможет стать отличным бодибилдером. Затем Джин Ву задумывается о том, куда ему следует поместить некоторые характеристики, которые он только что получил, и мы видим, что сейчас он достиг 18 уровня. Сила увеличивает наносимый им урон, но он понимает, что если ты не можешь нанести удар, то это бессмысленно. Помимо живучести, восприятия и ловкости, у него также есть характеристика, называемая интеллектом. Он считает, что это должно быть как-то связано с магией и чудесами, если ему вообще это нужно. Джин Ву принимает решение и вкладывает все свои силы, ловкость и восприятие. Как раз в этот момент Джин Ву звонит домовладелец и сообщает, что он не заплатил арендную плату за прошлый месяц. К счастью для нашего мальчика, он стал намного сильнее и теперь может побеждать гоблинов с относительной легкостью. Это облегчает зарабатывание денег, но есть одна проблема. Чтобы заработать хорошие деньги, ему нужно пройти в ворота более высокого уровня, но никто не пустит туда охотника ранга Е. Джин Ву подумывает о том, чтобы повысить свой ранг, но это слишком рискованно. Мало того, что пробуждение происходит крайне редко, так еще никогда не было охотника, который мог бы повышать свой уровень и становиться сильнее, как он. Джин Ву решает скрывать свои способности, по крайней мере до тех пор, пока он не сможет защитить себя и узнать больше о своих способностях. Именно в этот момент Джин Ву шокирован объявлением о вакансии и убегает. Он заканчивает свои ежедневные тренировки, чтобы получить награду, и встречается с охотником по имени Хунг. Хунг извиняется за своих парней, которые считают Джин Ву самым слабым охотником из когда-либо существовавших, но Джин Ву лжет и говорит, что они не ошибаются. Хунг объясняет, что они идут в подземелье морского ранга, но для входа им нужно минимум 8 человек. Им нужно, чтобы Джин Ву соответствовал этому минимуму, даже если у него всего лишь ранг Е. Джин Ву не будет участвовать в боях,
поэтому Хун объясняет, что он также не получит никаких наград. Тем не менее, они дадут ему 2 миллиона юаней. Наш мальчик проанализировал этих парней и обнаружил, что у них 4 ранга S и 2 ниже D. Джин Ву соглашается присоединиться, а Хун объясняет, что его работа будет заключаться в доставке припасов. Необходимость перевозить медикаменты означает, что у них не должно быть целителя, и Хун объясняет, что независимым партиям трудно нанимать целителей. Вечеринка, заполненная кучей танков и продавцов повреждений, беспокоит Джин Ву, но он все равно решает подписать контракт. 20-летний пьяница по имени Ю представился, и Джин Ву решил, что этот парень должно быть из богатой семьи из-за его снаряжения. Ю предлагает позаботиться о безопасности Джин Ву, но наш мальчик просто продолжает позволять всем думать, что он слаб. Ю, похоже, не осознает, что Джин Ву настоящий монстр, и задается вопросом, справится ли он со всеми тяжелыми грузами. Джин Ву говорит, что с ним все будет в порядке, и ребенок начинает бессвязно рассказывать о президенте, который руководил этой стройкой. Он сбежал за границу, присвоив 900 миллиардов юаней, и поверг всех в шок. Они все прибывают к этим необычно большим воротам. Мне интересно, действительно ли это просто подземелье морского ранга. Юй задается вопросом, действительно ли с ними все будет в порядке, поэтому Джин Ву объясняет, что размер ворот не имеет большого значения. Уровень магической силы, исходящей изнутри, является реальным показателем, и именно по нему Ассоциация охотников определяет ранг. Все, что выше ранга В, обрабатывается более крупными гильдиями, так что ранг С не должен быть слишком сложным. Джин Ву знает все это, потому что он некоторое время был охотником, но он думает о том, что на самом деле никогда раньше не проходил подземелье ранга S. Они входят в ворота и используют свет, чтобы видеть, но шокированы, обнаружив, что внутри нет никаких магических зверей. Большинство подземелий покрыты светящимися камнями, но в этом кромешная тьма. Эта темнота напоминает Джин Ву о входе в храм, и он рассказывает тебе обо всех типах камней. Есть камни сущности, которые охотники добывают у магических зверей, камни маны, которые можно добыть в подземельях, и светящиеся камни, которые освещают пещеры. Затем Джин Ву заставляет разговорчивого ребенка замолчать и рассказывает, что в этом подземелье есть магические звери, просто они еще не проявили себя. Наш гениальный главный герой думает о монстрах, которые в большом количестве скрываются в темноте и которых привлекает свет. Он понимает, что это должно быть монстры типа насекомых, и объявляет об этом всем. Все впадают в панику, когда понимают, что находятся внутри муравейника и слышат приближение монстров. Джин Ву заявляет, что звери находятся над ними, поэтому все начинают атаковать. Ханг использует свой навык насмешки, чтобы взять на себя большую часть агро, и Джин Ву восхищается их лидером в морском звании. Юй хочет вмешаться, но их маг останавливает его, так как он что-то задумал. Его обратный отсчет заканчивается, и маг выпускает мощный заряд. Джин Ву еще раз проанализировал ситуацию и может сказать, что у этих охотников хорошая командная работа. Что касается Ю, то его снаряжение компенсирует недостаток мастерства. Кажется, у них у всех все хорошо, но Джин Ву не может избавиться от ощущения, что что-то не так. Он с легкостью уничтожает одного из этих муравьев тайком, и вскоре после этого борьба заканчивается. Ханг объявляет о своей победе, и все получают свою долю добычи, кроме Джин Ву. Ханг признает, что Джин Ву избавил их от многих неприятностей, обнаружив муравьев, и Джин Ву объясняет, что он просто воспользовался своими инстинктами. Внимание Хонга обращено на то, что многие муравьи, похоже, были атакованы чем-то, что не использовало меч или магию. Ханг думает, что это мог быть какой-то другой магический зверь, но это означало бы, что в этом подземелье есть что-то более сильное, чем эти муравьи. Несколько муравьев выглядели так, словно их разорвали на куски, поэтому Ханг задается вопросом, что могло быть достаточно большим, чтобы охотиться на этих муравьев. Юй объясняет, что его отец купил ему кучу снаряжения для его первого рейда, и Джин был рад это услышать. Он пока не уверен, почему, но он говорит тебе, что им нужно быть очень осторожными. В другом месте какой-то чувак, занимающийся спортом, вздрогнул от громкого звука разрушения. Однако ему сказали успокоиться, поскольку в этом нет ничего необычного. Это просто их гильдмастер проводит свое обучение, и мы видим, что это бег. Этот чувак безумно силен, так что парень был потрясен, увидев, что он пробил огромный камень всего одним ударом. Бег совершенно невозмутим и объясняет, что этого было недостаточно даже для разминки. В подземелье ты снова переживаешь из-за того, что Джин Ву все тащит с собой. Джин Ву говорит, что он не возражает, так как ему платят за то, чтобы он не дрался. Джин Ву, однако, думает про себя и задается вопросом, не слишком ли это выгодная сделка. Джин Ву делает еще несколько умозаключений и думает о том, что эта группа – проверенный в боях отряд без целителя. Кроме того, им нужны были дополнительные члены, чтобы заполнить минимальную квоту партии. Группа начинает беспокоиться, так как они преодолели огромное расстояние в подземелье, но не встретили ни одного здорового зверя. Босс подземелья, несомненно, все еще жив, так как в противном случае ворота закрылись бы. Они нашли кучу паутины и определили, что комната босса должно быть находится в туннеле. Пройдя по туннелю, они обнаруживают шокирующее количество монокристаллов. Они стоят не так дорого, как камни эссенции, но там кристаллов по меньшей мере на миллиард.
Один охотник заметил, что даже брат Ханга позавидовал бы этой находке, но ему велели не упоминать о нем. У Ханга есть какой-то скрытый мотив, когда он думает о том, что его брат не всегда может быть правильным. Он отказывается подчиняться своему брату и планирует использовать этот гигантский улов для увеличения своей ударной команды. Юй просматривает контракт Джин Ву, так как он хорошо разбирается в юридических вопросах и кое-что находит. Он указывает Хуну на то, что в контракте указано только, что Джин Ву не получает долю от выпадающих в бою трофеев. Монокристаллы не являются боевыми трофеями, так что это означает, что они должны разделить свои находки 8 способами, а не 7. Хунг с радостью соглашается, но указывает, что босс подземелья находится неподалеку. Победа над боссом закроет врата, так что им придется добывать и вытаскивать монокристаллы, прежде чем сразиться с боссом-пауком. К счастью, паук спит, но Ханг кричит на одного из охотников за то, что тот не взял с собой транспортное оборудование. Ханг говорит Ю и Джин Ву оставаться на месте, пока они не принесут его, и заверяет их, что паук не проснется, если его что-то не потревожит. Ханг указывает на то, что они оба новички в ранговых подземельях, и советует им просто довериться его решению. Ему также нужно обсудить кое-что со своей командой, поэтому он решает, что им тоже нужно сделать перерыв. Когда они уйдут, Дженну еще раз проанализирует ситуацию. Он думает, что это странно, что у них не было постоянных клиентов, которым можно было бы позвонить, чтобы помочь им выполнить свою норму. На достаточном расстоянии мы видим, насколько злобен голодный, когда он приказывает одному из своих людей оцепить комнату босса. Он это делает и понимает, что их предали. Это именно то, о чем беспокоился Джин Ву, и он помнит, как Сун Ци предупреждал его, что в их работе есть настоящие мошенники. Совершать набеги на подземелье довольно опасно, и часто происходят несчастные случаи. Это создает среду, в которой могут совершаться преступления, которые никогда не будут раскрыты. В подземельях нет камер видеонаблюдения, поэтому пока нет выживших, не будет и улик. Юй в ярости от того, что эти ребята пожертвовали собой ради каких-то монокристаллов, и он начинает жалеть, что упомянул о контракте. Джин Ву, однако, знает, что это не так, поскольку все они были готовы убить их в любой момент, если они сделают неверный шаг. Сейчас их больше всего беспокоит босс, который только что проснулся, и Юй говорит Джин Ву, чтобы он держался подальше. Джин Ву видит выход, но он понимает, что Хунг уже знает об этом. Паук определенно проснулся, и Джин Ву думает о том, что морской зверь находится на совершенно другом уровне. Джин Ву быстро приходит в себя и берет свои слова обратно. Он берет инициативу в свои руки, говоря Юю отойти в сторону, так как он планирует бороться с этой тварью. Затем Джин Ву призывает свое оружие и заявляет, что победит ее.